Давай, диспетчерщик, пожалуйста. Прожгните подальше тоску, пусть хорошие только встречаются в наступающем новом году. Дорогие десятые, поздравляю вас с Новым годом, желаю счастья, здоровья, побольше радости, смеха и всего наилучшего. Все, что мы имеем, это результат того, что мы отдаем. Давайте будем дарить людям побольше тепла, ласки, любви. В 2012 году пусть это все возвращается и наваливается на нас еще больше. С Новым годом и с Рождеством. Пусть сбываются все мечты и желания. Поздравляю всех с наступающим Новым годом. И хочу пожелать ярких впечатлений, искренних отношений, незначительных потерь и нереальных приобретений. Пусть все, что вы задумали, сбудется в Новом году. Чудес вам! Новый год – это праздник приятных встреч, подарков и пожеланий. В этом году я хочу пожелать вам оставаться с собой и стремиться к совершенству. С Новым годом! Здравствуйте! Совсем скоро наступит новый, 2012 год. Многообещающий, правда? Ведь Новый год – это всегда повод для новых начинаний, для новой жизни. Но самое главное, Новый год – это время, когда мы забываем про все свои проблемы и начинаем верить в чудеса. Я бы хотела пожелать вам в новом 2012 году здоровья, настоящей искренней любви, хороших и верных друзей, успехов, удачи, смелости, хорошего настроения и, самое главное, счастья. Бегут часы, проходят дни, таков закон природы. И мы поздравить вас хотим сегодня с Новым годом! При звоне праздничных бокалов, приди ли дома или нет. Пусть Новый год вам всем подарит здоровья, счастья, долгих лет. На елке шарик светится, а шар земной, все верит. Пусть каждый в этот Новый год со счастьем новым встретится. Пусть сбудется все доброе, что звездами пророчится. Желания все исполнятся, и будет все как хочется. С Новым годом! Дорогие одесситы, я поздравляю вас с наступающим Новым годом. Я желаю вам в этом году счастья, радости, успехов, любви, никогда не сдаваться и ничего не бояться. С Новым годом! Поздравляю вас всех с наступающим Новым годом. В этот волшебный праздник прежде всего хочется пожелать вам исполнения всех ваших желаний. Ведь какой еще праздник все так искренне верят в чудо и волшебство? Пусть грядущий год будет полон приятных сюрпризов, радостных встреч и только хорошего настроения. Пусть дом будет полон улыбок, радости, любви и тепла. Пусть все задуманное вами сбудется, спортсмены достигнут новых олимпийских высот, здоровье вас не подведет, а самое главное, близкие будут рядом. С наступающим Новым годом, дорогие друзья! С Новым годом, дорогие друзья! Пусть в ваших домах будет праздничное настроение, ведь накануне Новый год. Желаю вам счастья, здоровья, любви, удачи, успехов, чтобы вы забыли про все мрачные моменты из вашей жизни, чтобы все плохое ушло вместе с уходящим годом. С Новым годом! Время летит стремительно, и его ход остановить нельзя. И это прекрасно, ведь это значит, что скоро в наших домах и квартирах мы почувствуем аромат новогодней елки и мандарин. Пускай этот Новый год принесет всем нам радость, счастье и удачу. А все плохое пускай останется в прошедшем 2011 году. С Новым годом, дорогие друзья! В бокалах пенится вино, снежок искрится у порога. Здоровье и радость принесет дорога будущего года. С Новым годом хочу вам пожелать удачи, счастья, большой искренней любви, море улыбок, никогда не болейте. Пусть Новый год к вам постучится, и счастьем дом наполнится. И все, о чем мечтается, пусть Новый год исполнится. С Новым годом, с новым счастьем! Желаю вам счастья в новом году, ведь рецепт счастья так прост. Берем 12 месяцев и очищаем их от ненависти, зависти и злости. Также каждый месяц мы разделяем на 3 равные части. При этом каждый день наполняем работой всего лишь на треть. Все остальное время у нас занимает радость и веселье. Мы добавляем еще 3 ложечки оптимизма, немножечко веры, немножечко терпения. Я желаю, чтобы каждый из вас украсил этот рецепт цветами, уважением и любовью. Подавать это нужно с гарниром из теплых слов и радостных улыбок. Живите со вкусом к жизни. С Новым годом! Пусть вам добрый Новый год много счастья принесет. Если были неудачи, было трудно иногда, в новом будет все иначе, так случается всегда. Счастья, бодрости, успехов, прочь болезни и беду, исполнение всех желаний в наступающем году. С Новым годом! Здравствуйте, дорогие телезрители! В наступающем новом году, году Другона, прежде хочу пожелать вам счастья, любви, здоровья и, конечно же, успеха, чтобы все ваши мечты сбылись. С Новым годом, с новым счастьем!
Еще 2 дня раздать долги, кто не влюблен, успеть любиться. Помочь на просьбу помоги и в Новый год повеселиться. Кто не рискует, тот не пьет. Кто пьет, уже рискует вдвое. В бокале вашем тает лед от слов последнего героя. За жизнь, в которой страсть и риск, пусть каждый миг вам радость множит. И Дед Мороз, как мистер Икс, под елку денежек положит. За Новый год, за счастье всех, за дни блистательно блестящие. Пусть к вам привяжется успех, а с ним бокал любви пьянящий. С Новым годом! Новый год – это маленькая жизнь. Дети шлют письма Деду Морозу. Взрослые же украдкой поглядывают за ними и исполняют их желания для того, чтобы помочь этому самому Деду Морозу. Для всех однозначно Новый год – это чудо. Пусть Новый год стучится к вам, и счастьем дом наполнится. И все, что пожелали вы, пусть в этот день исполнится. На пороге твоем весь седой, старый год, старый-старый совсем. Он уходит от нас, он нам машет рукой. И удачи желает нам всем. А вот кто-то пришел, кто-то тихо зовет, и тройку белых коней видим мы у дверей. Ровно полночь, на часах ровно полночь, пришел Новый год. Так наполним бокалы скорей. Поднимая бокал, дорогие мои, поздравляю я вас с Новым годом. Вы творите добро и дарите любовь, несмотря на года и погоду. Все на свете нужно пережить, каждый финиш – это старт. В Новый год тост нужно предложить за удачу, смелость и азарт. С Новым годом и Рождеством Христовым! Пусть Новый год, что на пороге, войдет в ваш дом, как добрый друг. Пусть позабудут вам дорогу печаль, невзгоды и недуг. Пусть придут в году грядущем и удача, и успех. Пусть он будет самым лучшим, самым радостным для всех. С Новым годом! Вот год еще один от нас уходит прочь, счастливый, грустный и усталый. Грядет надежды новогодняя ночь, под вдохновленный звон бокалов. Что нам пожелать всем в год этот новый? Удачи пусть несет и отведет беду. Пообещает пусть нам снова колдунья ночь встречи в следующем году. С Новым годом, друзья! Дорогие друзья, поздравляю вас с Новым годом и Рождеством. Пусть этот год будет для вас волшебным и удивляет приятными событиями. Верьте в чудеса, мечтайте, рискуйте, творите, и у вас непременно все получится. Дарите друг другу улыбки, хорошее настроение, признавайтесь в любви, не стесняйте свои чувств. Пусть ваша жизнь будет прекрасной сказкой, наполненной яркими приключениями. Я желаю вам незначительных потерь и нереальных приобретений в этом году. Пусть в каждом сердце царит радость, смех, позитив и огромная любовь, нежная, страстная и взаимная. С Новым годом, с новым счастьем! Дорогие одесситы и гости города, желаю вам в 2012 году побольше искренних друзей и собеседников приятных, чтобы не было обид и тайн, и было все понятно, чтобы повода для ссор не появлялось на вашем жизненном пути, чтобы удача улыбалась и не могла вас обойти, побольше ярких впечатлений от интересных добрых встреч, чтобы люди разных взглядов, поколений могли друг друга радостью зажечь. С Новым годом, с новым счастьем вас, дорогие друзья! Всего вам самого наилучшего! Дорогие одесситы и жители города, хочу поздравить вас с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым. Пусть 2012 год дракона принесет в ваши дома тепло, радость, семейный уют, благополучие, здоровье всем членам вашей семьи. Пусть каждый день будет наполнен радостью, светом, теплом и сопутствием удачи. Пусть каждый из вас исполнит свои надежды, мечты, реализует свои планы. С Новым годом! Дорогие друзья! Вот и уходит 2011 год, год белого кролика, и вступает в свои права черный водяной дракон. Пускай дракон в ваш дом войдет, желаю вам здоровья, радости и счастья, чтоб ни тревоги, ни напасти, ни сторожили у ворот, чтоб солнце ласково светило, сбывалось все, что сердце ждет, и просто, чтоб отрадно было всю вашу жизнь, как в этот год. Дорогие одесситы, поздравляю вас с наступающим 2012 годом! Уходящий год отсчитывает последние часы. Ему на смену идет год новый, 2012. В этом новом году хочу пожелать, чтобы в каждом доме было тепло, уют и благополучие. С Новым годом! Год дракона – силы год. Пусть же в нем нам повезет. Море смеха я желаю. С Новым годом поздравляю. Все желаю получить и дракона приручить, встретить Новый год с везением и хорошим настроением. С Новым годом вас, друзья!